Трудно представить, что за пару тысяч лет до египетских пирамид вот на этой земле жил народ, который строил огромные города-мегаполисы, плавил металл, обладал уникальной техникой керамики и никогда ни с кем не воевал. Здесь придумали колесо, научились выращивать хлеб и начали выражать слова символами. На стороне этого фильма под названием ⁇ таємниці забутих забытых в погляд из 21-го столетия, та ще двох как ты активістів надихнув Майдан, оккупация Крыма и нынешняя ситуация на сходе нашей страны. Многие вещи, которые происходили более 3000-2000 лет тому назад, повторяются и сейчас. Но вот лично меня взволновала очень история гунов, которые пробежали по этой земле, все уничтожили, и, пер... и не строив ни городов. Ничего, самым главным это было наживо. И в дальнейшем они просто исчезли, растворились среди других. В первую очередь это интересно. А там, где интересно, я думаю, сложностей не может быть. Оно просто затягивает тебя, И в другой раз прямо ну, тяжело оторваться. На пошуки матеріалів для створення одного фільму, за словами активістів пішло не більше місяця. У ході цих робіт встигли назбирати уникальні матеріали і дізнатися маловідомі факти про Миколаїв. С 19 века, с начала основания города, есть интересные газеты, то есть если кому-то тоже было бы интересно вот, почитать, посмотреть, прикоснуться не какой-то вот шаблонной истории, как вот в книжках детям рассказывают в таком-то году то-то, а именно вот, прикоснуться к тем же объявлениям, к тем же вот там, аптеки, какие были в Николаеве, какие школы, вот объявления там, о той же работе. Мне было, например, интересно, что уже в, 19, в конце XIX века были истоки рекламы. Здесь были и скифы, здесь были и гуны, и готы, и славяне, и греки. И так интересно, они в процессе проживания все понемножку куда-то исчезали. И вот нам стало интересно, как это все происходило. Проводили аналогии, параллели. Вот занялись сейчас історії городу нашими вулицями. Та поки фільм про рідні вулиці і проволки нашого міста ще в розробці. Активісти спільноти дослідники Миколаєва не збираються зупинятися на досягнутому, і ми ще побачимо їх роботи у найближчому майбутньому. Воно пішло із серця. Подбирались фотографії, підбирались якісь відривки відео, які знімалися раніше, самі немножко поснімали, як могли. Може комусь кому-то показується та ні Ну вот, допустим, мой 14-летний сын помог нам это все смонтировать. Он увлекается э, вот видеомонтажом, 3D всевозможными программами. И в принципе, мне кажется, что у него для его возраста получилось. Поляне, племя, которое лежит в основе Киевской Руси, были исследователями и путешественниками, способными воспринимать новое и воплощать в жизнь, не зацикливаясь на старом и достигнутом чего не было у всех исчезнувших народов. Наталья Якубсон, Ігор Дорошенко. Телевизионные новости Миколаевщины.